Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Заявление премьер-министра Арсения Ценюка об отставке направлено в парламент, однако официально она еще не принята. Об этом на заседании правительства сообщил временно исполняющий обязанности премьер-министра Украины Владимир Гройсман. Премьер-министр Украины Арсений Петрович Ценюк оголосил про то, что он Премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк объявил о том, что он подает в отставку. Соответственно, им направлено заявление в парламент. Хочу отметить, что эта отставка официально не принята и пока парламентом не рассмотрена. И мы с вами выполняем обязанности в полном объеме. Арсений Яценюк формально остается премьер-министром. Об этом заявил представитель президента в кабинете министров Александр Данилюк. И пояснил, 10 дней Верховная Рада рассматривает вопрос и либо принимает отставку, либо не принимает. Вчера премьер, голосив устно, голосил про свою отставку. Вчера премьер объявил устно о своей отставке. Я так понимаю, что сейчас она подтверждена также письменным заявлением. Согласно закону о кабинете министров, у Верховной Рады есть 10 дней на то, чтобы рассмотреть этот вопрос. И если Верховная Рада примет эту отставку, то все равно кабинет министров остается исполняющим обязанности. И все понимают, что это высокая ответственность. И все разумеют, что это высокая как только заявление премьер-министра Арсения Ценюка об отставке поступит в парламент, его сразу же отправят на рассмотрение в профильный комитет. И только после этого оно будет вынесено в сессионный зал на голосование. Об этом заявил председатель Верховной Рады Александр Турчинов. В парламенте сейчас работает наш корреспондент Вера Свердлык. Вера, здравствуй. Уже известно, когда именно народные депутаты проголосуют за отставку правительства. Здравствуй, Вика. По последней информации, заявление Арсения Цуника уже в парламенте. Действительно, после этого оно должно быть перенаправлено в профильный комитет. Когда будет голосование, пока что однозначно еще неизвестно. Однако Александр Турчинов сказал, что сам лично возьмет под контроль весь процесс прохождения документа здесь, в Верховной Раде, для того, чтобы ускорить процесс появления заявления Арсения Цуника непосредственно в сессионном зале. И сообщил о том, что он не исключает проведение внеочередного заседания для голосования и для принятия решения по этому вопросу. Тем временем в кулуарах фракция Батькивщина, представители фракции Батькивщины и представители фракции партии регионов говорят о том, что готовы поддержать отставку Арсения Юценюка, а вот ударовцы и свободовцы отпускать Арсения Юценюка не готовы. Говорят, что он вместе с, со всем составом правительства не просто должны, а обязаны продолжить свою работу. Что же касается Кабмина что, что же касается работы Кабмина Арсения Цунька, депутаты оценивают ее довольно таки высоко что касается правительственных законопроектов, депутаты говорят что готовы за них голосовать готовы голосовать за внесение изменения в бюджет, а также голосовать за реструктуризацию газотранспортной системы Украины однако документы требуют некоторых правок если же диалог не продолжится, если же Компромисса не удастся достичь, депутаты говорят, что будут сами вносить схожие документы, будут за них голосовать, а кабмин будет лишь их реализовывать. Что же касается итогов, за сегодняшний рабочий день Верховной Рады депутаты проголосовали за два законопроекта. Один из них предполагает отстрочку мобилизации для мужчин, у которых трое и больше несовершеннолетних детей для мужчин, у которых для родителей, у которых дети инвалида, а также для отцов-одиночек. И заседание Верховной Рады на эту минуту уже закрыто, поэтому на сегодня это все новости со стен Верховной Рады. Поэтому, Вика, передаю слово тебе. Спасибо, Вера. Напомню, с нами на связи из парламента была наш корреспондент Вера Свердлык. О том, имел ли право Кабмин своим постановлением назначать исполняющим обязанности премьер-министра Владимира Гройсмана до того, как Верховная Рада еще не проголосовала за отставку премьер-министра Арсения Ценюка, в эфире БТБ по телефону прокомментировал политолог Юрий Кочевенко. Скажем так, чисто правовой точки зрения что тут, безусловно, присутствует правовая коллизия, так как э, фактически, э, да и юридически премьер-министром продолжает оставаться Арсений Яценюк, но ввиду того, что он фактически самоустранился от этой должности, то, безусловно, он сам передал исполнение обязанностей первому вице-премьер-министру, потому что, ну, что, что еще оставалось э, Кабмину в этой ситуации? Тут возникает иллюзия с отстроением то есть, ну, ввиду того, что он самоустранился, то даже без процедуры импичмента, то есть, было просто постановлением Верховной Рады, он был устранен. Вот. А здесь видим уже, что кабинет министров своим постановлением может, как бы, ну, не то чтобы отстранять премьер-министра, но а, назначать исполняющих обязанностей. Ситуация на востоке страны остается напряженной. Боевики продолжают обстреливать украинских военных со стороны России. Об этом сообщил пресс-офицер АТО Алексей Дмитрошковский. По его словам, из артиллерии обстрелян пограничный пункт пропуска Мариновка и два блокпоста сил АТО близ дьякова Из стрелкового оружия и гранатометов блокпост около Дебальцева. По словам Дмитрошковского, террористы продолжают использовать установки «Град». Сегодня ночью террористы продолжили обстреливать блокпосты. Так в час ночи с БМ-21 «Град» открыли огонь по аэродрому в Луганске со стороны населенного пункта «Фабричная». В 3 и 4 часа ночи с «Градов» обстреляли блокпост близ населенного пункта «Веселая гора». Осуществлен обстрел с БМ-21 «Град» позиций украинских войск близ Березового и блокпоста недалеко от населенного пункта «Мариевка». В зоне проведения АТО за сутки погибли 13 украинских военных, еще 19 ранены. Об этом сообщили в информцентре СНБО. А также отметили, что все раненые доставлены в медучреждения. Им оказана соответствующая медицинская помощь. Еще два российских беспилотника сбито в Луганской области. Накануне вечером сотрудники Госпогранслужбы вывели из строя два летательных аппарата, которые нарушили воздушное пространство Украины и выслеживали места дислокации личного состава и военной техники у границы. Их сбили из стрелкового оружия вблизи одного из пунктов пропуска. Беспилотники передали СБУ для дальнейшей экспертизы. Напомним, в четверг в Харьковской области около границы с Россией пограничники обнаружили беспилотный летательный аппарат без опознавательных знаков. В Луганске за сутки из-за полученных огнестрельных ранений и травм погибли двое мирных жителей. Еще семеро были ранены. Об этом сообщили в пресс-службе Горсовета. Под артиллерийский обстрел попали дома в Артемовском, Жевтневом, Каменобродском и Ленинском районах города. Также в результате вооруженных столкновений были повреждены системы жизнеобеспечения Луганска. Коммунальные аварийные службы города работают в усиленном режиме, восстанавливая коммуникации и возобновляя подачу света, воды и газа абонентам. В Донецкой области за сутки погибло 14 и ранено 13 человек. Об этом сообщает в облгосадминистрации. Ночью активные боевые действия шли в периметре Донецкого аэропорта. Один мужчина погиб и две девушки получили тяжелые осколочные ранения в результате обстрелов города. В то же время в Донецке сейчас продолжаются обстрелы в районе аэропорта. Жители сообщают о взрывах со стороны городов Марьенко и Красногоровка. Украинский журналист Антон Скиба, 22 июля, захваченный в плен боевиками в Донецке, до сих пор находится в плену. Об этом нашему каналу рассказал главный редактор издания «Новости Донбасса» Алексей Мацука. По его словам, журналисты издания обвиняют в распространении информации о действиях боевиков в украинских и международных СМИ. Коллеги журналистов во взаимодействии с местными органами власти уже создали координационный штаб по освобождению Антона Скибы. Тем не менее, террористы пока не идут на переговоры и не выдвигают мир никаких требований. И в процесс включены не только журналистские правозащитные организации, но и подключилась также Донецкая областная государственная администрация и Донецкий городской совет. Но тем не менее лидеры вооруженных сепаратистов отказываются от э, того, чтобы освободить Антона и э, никакие требования вместе с тем не выдвигают. Антон вчера выходил на связь с одной своей подругой, сказал, что он надеется, что его скоро освободят, и не уточнял конкретно когда, он не уточнял, где он находится. По нашей информации, он находится в подвале здания службы безопасности Украины по улице Щерса. Суд в Воронеже оставил украинскую летчицу Надежду Савченко под стражей до 30 августа. Судебное разбирательство проходило в открытом режиме. Однако саму Савченко в зал суда не привезли. Она участвовала в заседании в режиме видеоконференции и давала показания на украинском языке. Страна защиты наставила на изменение меры пресечения с ареста на залог. Однако прокурор выступал категорически против этого. Украинская летчица инкриминирует якобы причастность к гибели российских журналистов. При этом сама Савченко в интервью телеканалу Life News, который считает рупором Кремля, категорически отрицает обвинения российской стороны. То, что меня обвиняют в убийстве русских журналистов, в принципе, никогда бы этого не сделала. Не стреляла бы никогда в безоружного человека. Как сказал когда-то один генерал из армии Степана Бандеры, когда тот решил же его убить, что если моя смерть нужна Украине, то я готова и Неважно, то есть не боюсь. Боюсь навредить своей жизнью, либо своей смертью, боюсь навредить своему народу. Мне не страшно умереть, как бы это сознательный выбор, не надо тоже этому удивляться. И мне вообще было проще умереть на Украине, чем жить в России. Ну, возможно, меня показательно убьют. Даже смертную казнь за то, чтобы... но ну, это один из вариантов. Э, как бы, возможно, меня посадят, да, потому что там не смогут больше ни до Возможно, меня обменяют, там, сделают все прощения российской там, убийцы, русские, журналисты или еще что-то. Разыграют, как разыграют. Э, главное, чтобы все закончилось на Украине миром. Украинская летчица Надежда Савченко участвовала в антитеррористической операции на востоке Украины как доброволец. В середине июня она попала в плен к пророссийским боевикам, которые вывезли ее на территорию России. Дело о вывозе летчицы в Федерацию рассматривает Европейский суд по правам человека. Свободу Надежде Савченко. В Киеве возле посольства России проходит акция протеста против ареста и содержания в СИЗО Воронежа украинской летчицы и еще нескольких граждан нашей страны. Участники митинга считают незаконным похищение Надежды Савченко и вывоз ее в Россию. Активисты принесли плакат с надписью «Украине нужна надежда». Акция проходит спокойно, однако здание депмиссии по-прежнему ограждено заборами и находится под охраной. Организаторы говорят, если Россия не отпустит граждан Украины, то это может окончательно испортить отношения между государствами. Сегодня мы говорим о том, что Россия целенаправленно уничтожает веру в то, что восстановить отношения еще возможно. Эти все люди, которые там находятся, они все разные и по разным причинам прибыли в Российскую Федерацию. И это означает, что каждый человек, каждый гражданин Украины, который находится на территории России сейчас под угрозой. Россияне не хотят летать в Крым. Из-за отсутствия пассажиров компания «Грозный Авиа» закрыла рейсы из Ставрополя в Симферополь. На первый рейс она продала всего лишь шесть билетов. Самолет по маршруту Симферополь-Ставрополь-Симферополь должен был вылететь 26 июля. Чеченская авиакомпания запустила этот рейс после получения субсидии от Росавиации. Национальный банк создал рабочую группу для разработки предложений по сохранению активов и пассивов неплатежеспособных банков, у которых были отозваны лицензии и принято решение об их ликвидации. По сообщению регулятора, в ее состав вошли специалисты НБУ и фонда гарантирования вкладов физлиц. В этом месяце уже состоялись первые заседания группы, на которых был рассмотрен проект ее регламента и обсуждены первоочередные задачи. Напомню, 5 июля с поручением создать соответствующую рабочую группу к Национальному банку обратился президент украины Петр порошенко Ну и пока на этом все еще увидимся до встречи